Перше уражено російський надсучасний літак п'ятого покоління Су-57, головне управління розвідки. Повідомляє 8 червня 24 року на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Російської Федерації, розташованому майже за 600 кілометрів від України від лінії я прошу від лінії в Уражено багатоцільовий винищувач держави агресора су 57 І все це ми обговоримо з Давидом Шарпом, ізраїльським військовим експертом. Пане Давиде, вітаємо вас. Здравствуйте, Даша, добрий день. Та рада вас чути. Як ви оцінюєте дійсно історичну подію? Всі пишуть враження Су-57, літак п'ятого покоління. Для начала я хотел бы не согласиться с российским определением насчет пятого поколения. Да, конечно, Россия его позиционирует именно таким, но если говорить по критериям западным, Су-57 таковым не является. Главным образом потому, что у него радиолокационная заметность не соответствует, скажем так, стандартам стелс, и это известно по ряду рода по разного рода серьезным источникам. Тем не менее определение определениями, это самый современный российский самолет. Самолет, чье будущее на самом деле довольно проблематично в российской армии, потому что цена, там проблема с ценой эффективность понятиями. С одной стороны, насколько можно судить, он вряд ли особо более эффективен, чем предыдущие истребители Су-35 и даже Су-30. С другой стороны, стоит весьма дорого. Тем не менее, он в штучных экземплярах присутствует на вооружении российских ВКС, он фактически еще в процессе создания. Он самолет сырой, и двигатель там еще не тот, который планируется, планируется установить. Первый раз применяется в боевых действиях. Об этом мы уже знаем и по официальным сообщениям российским, и украинские источники это тоже подтверждают. И такого рода удар это, как, как всегда можно сказать, историческое событие и событие просто со знаком плюс уязвимый такой вот э, болезненный укол и укол самолюбию и материальный ущерб и, кстати, конечно же, если чисто с военной точки зрения, кроме материального ущерба, если он выведен окончательной строя, то это серьезный материальный ущерб э, и на одну машину новую стало меньше. Надо дать должное возможностям разведки, которая, хотя вроде бы спутниковые снимки доступны на коммерческой основе, тем не менее, определить точно, где стоит самолет, в 600 километрах от Украины и точечным ударом его поразить. Это вещь совершенно нетривиальная. Но и наоборот, если российская армия на одном и том же месте держит под открытым небом, что, впрочем, не первый раз, ценный актив, зная, в принципе, что туда могут достать украинские беспилотники и даже, может быть, что-то другое, и каждый раз на этом обжигается, ну, естественно, ей это в минус. Пане Давиди, щодо позиції Байдена і його заяв про те, що не можна бити глиб території Росії більше ніж 300 кілометрів. Тому мене запитання: а чи надали нам наші західні союзники зброю більше 300 кілометрів? Про що говорить Байден? Я думаю, я думаю, що це, ну, скажем так, це висказування Байдена касається? в первую очередь американского оружия. У меня такое подразделение, причем американским оружием, а именно ракеты Атаканс, которые имеют дальность 300 километров, бить нельзя, насколько я предположу вообще, даже на короткие дальности. И видимо это он имел в виду, что мы не разрешаем бить дальностями 200 миль. а 200 миль это как раз около 300 километров. Москва, правда, здесь было чем-то несколько лишним в этой логической Все цепочке. Точно. Я не думаю. Я не думаю, а что делать, приходится трактовать. А вот украинским оружием, что касается украинского оружия, американцы, в общем-то, не скрывали, что они неодобрительно к этому относятся. В общем-то, в том числе и по Москве, но однако это не носит характер запрета и не носит характер, я бы так сказал, того, что они резко настаивают. Однако неудовольствие они выражали даже в публичной сфере. Тем не менее, украинцы бьют оружием, скажем так. Причем, насколько я понимаю, их неудовольствие минимально, если украинцы бьют по откровенно военной цели, ну, например, аэродром в Энгельсе или что-то подобное, а вот когда был Москва-Сити, то знаменитое битье стекол, да, такое вот демонстративное, вот тогда неодобрение было и очевидным и публичным, но тоже не на уровне запрета вот прямого. То же самое с НПЗ. В общем, к чему я веду? Байден, видимо, имел ракеты в виду атакам с 300 километров. Москва по случайности оказалась рядом, где-то это так было. А, Пане Давиде, на полях саміту Великої Сімки очікується, що Байден підпише з Зеленським безпекову угоду. Тут два запитання: як ви вважаєте, якою вона буде, і якою вона має бути? Тут, як то кажуть, велика різниця. Да, ну, во-первых, тут как, какой она должна быть, это сразу о, приходит в разряд желаемого за действительное, потому что, скорее всего, она не, не будет такой, как хотела бы большинство украинцев. Ну, в первую очередь, это что-то вроде, э, такой хотелось бы, конечно же, чтобы оно было что-то вроде пятой статьи, хотя это даже быть, опять пятой статьи быть не может, такого автоматического вмешательства Соединенных Штатов, но хотелось бы, чтобы она предусматривала некие реальные конкретные шаги, в том числе не просто передачи вооружения, но какой-то вот помощи близкой, я бы так сказал, физической помощи военной. Например, в буквальном смысле слова. И есть такие ступеньки, которые могли бы быть. Но ну, а по факту, по факту, скорее всего, это будут будет обеспечение, финансовое обеспечение э, военных поставок в течение, например, десятилетнего возраста на некую фиксированную сумму, которая позволяет украинцам планировать военное строительство. Плюс, э, плюс декларативное заявление, плюс обмен информацией, то, что называется военная подготовка украинцев по возможности и, э, скажем так, спас, э, помощь украинскому ВПК разными способами, фактически тоже, в общем-то, какое-то инвестирование средств, если так упрощать. Говорить. Видимо, это будет вот в такой конфигурации, но без намеков, любого намека на какую-то прямую военную поддержку в случае войны. И это тоже что делать, и это тоже хорошо, надо констатировать, это гораздо лучше, чем ничего. А, пане Давид, премьер-министр Израилю Бендимин Натаньяху а, будет выступать в Конгрессе. Наступного місяця, 24-го числа, і аби розказати правду про війну Ізраїля проти Хамас в секторі Газа на тлі специфічних напружених відносин з президентом Джо Байденом, і тут цікава ваша думка, що може бути, і як виступ прем'єр-міністра може змінити ситуацію оцінку спільно міжнародному товаристві. вот тут, кстати, пример, который в какой-то мере, в какой-то мере релевантен для Украины. Работая тут и допускаются, естественно, ошибки и правильные шаги, но когда говорится об американской политике и работы с американскими политиками, очень важно иметь поддержку в Конгрессе, причем двухпалатную. Mm -hmm. Отношения с администрацией могут быть хуже или лучше, но поддержка Конгресса и наличие друзей в Конгрессе – это очень и очень важно. Во всех отношениях для всех стран, которые поддерживают, которые во многом зависят от Соединенных Штатов. Нетаньягу хочет, естественно, обратиться к конгрессменам напрямую. И тут, в общем-то, две цели. Во-первых, то самое рассказ объяснить и уточнить то, что происходит в Израиле, показать не только что свое видение, потому что очень многие вещи, понятно, что у Нетаньягу хватает противников в Израиле, это мягко говоря, однако многие вещи израильтянами воспринимаются очень схожим образом. Например, израильтянами воспринимается схожим образом попытка выдать ордер на арест Нетаньягу Гаагским судом, который воспринимается не как то, что ошибившегося или совершившего неверный шаг премьера пытаются преследовать, а это попытка задавить весь Израиль. В буквальном смысле слова разного рода она и по причинам разного рода интересантского, активистского и политического характера судьями прокуратуры Верховного Суда. Так вот, Нетаньягу должен, как мне видится, и я предполагаю, что так, представить, представить несколько важнейших аспектов в Конгрессе так, чтобы кого-то убедить правильности израильской позиции, а кого-то закрепить в этой правильной позиции. Причем касается это и демократов, и республиканцев необходима, всегда необходима поддержка двухпалатная, независимо от того, кто находится у власти, хотя трудно бывает очень маневрировать в этом отношении. И именно эта цель – довести позицию Израиля по ряду важнейших процессов. И, кстати, к вот этой вот очень и очень важному моменту, касающемуся действий Международного уголовного суда, убедив Конгресс, в том числе, что это может оказаться направленной против них, и вот этому беспределу и активизму данного органа необходимо Ложить конец, и очень многое здесь зависить від Соєдинних Штатів. Пане дивіться, дякуємо вам щиро. Традиційно до зустрічі наступного вівторка. Давид Шарп, ізраїльський військовий експерт, був у нас на зв'язку. Дякуємо.